Вітаю всіх, хто нас дивиться, і сьогодні про свою историю життя і зміни буде розповідати Тищенко Валерій. Вітаю. Я вітаю вас, я приветствую. Меня зовут Тищенко Валерий. Я сам з Донбасса. И я хочу засвидетельствовать о том, как я пришел к Богу. Как Бог освободил меня от той зависимости, в которой я был не один год. Я сам с Донбасса. И это, вырос я в семье. Тихая, спокойной, маленькой. У меня растила мать, и у меня был старший брат. Она, отец мой бросил, ну, в смысле, они развелись, когда мне было два или три годика. И на то время мать одна работала, а мы были с братом вдвоем. Она нас кормила, воспитывала. Ну, чтобы не было у нас, знаете, ни в чем нужды, она вынуждена была работать на двух работах. Ну, то есть она работала на железной дороге день-ночь, и два дня у нее было выходных. С ночи она приходила, она сразу и шла рядышком с домом, было общежитие, она заступала на сутки. И потом с тех суток она и шла опять на работу. Ну, то есть она нас видела рано утром или поздно вечером. Рядышком хорошо жила бабушка, приглядывала. Ну и по такой стечении обстоятельств воспитывался, естественно, на улице. Старший брат, он был старше меня на 4,5 года. И я не знаю почему, может быть, не находил общения с ровесниками. Меня больше влекло ну, старшее поколение. Ну вот, я совершенно в раннем возрасте начал употреблять, к сожалению, алкоголь и сигареты. Я... Ты уже находишься в школе, ты? Да, в школе. Я, я уже в школе э, на уроках выходил, курил. Ну, это такое. Я в школе уже употреблял алкоголь. Я мог прийти на урок ну, не в адекватном состоянии из-за алкоголя. Ну вот так вот меня, ну это, это улица, это воспитание улицы, то есть не было какого-то другого внимания матери, не потому что она не хотела просто, чтобы мы не нуждались в чем-то, она жертвовала собой. И так получилось, что воспитывала меня улица, и старшие и друзья, так я всегда общался, с старше меня на 3-4 года, на 5 лет, и вот в этом я рос, рос. Я начал употреблять алкоголь. Очень сильно алкоголя начал употреблять. Потом конопляк всем известное. Курить, жарить, варить. В больших количествах было тоже плохо, очень плохо. Ну, в таком вот, знаете, и просто в тот момент, вот лет 8 или в 10, у нас там есть такой марш-завод, знаете, меня 8 лет, кажется, да, ударил кабель 10 тысяч вольт. Ну, прожгло, там это была зима, прожгло мне теплые одежды, прожгло мне тело. Все, ну я остался живой, ну живой да и живой, так получилось. Потом в 12 лет у нас был, случился пожар, у меня старший брат и мать уехали в гости, я остался один. И меня позвали тоже старшие, ну не знаю на тот момент друзья или не друзья, можно было как назвать, потому что мать торговала алкоголем и может быть из-за этого меня подстригли, я за под, подстрижку давал им, рассчитался водкой. Они меня в этот вечер позвали, они выпивали, и я с ними по чуть-чуть выпивал. И так как я напился, я просто отъехал, меня вырубило. И они меня разбудили от того, что горел наш дом. То есть у нас был барак такой, знаете, на четыре хозяина. Ну и как позже выяснилось, пожар начался от нас, именно с нашей квартиры. И все четыре барака сгорели. Матери со старшим братом дома не было, я оставался один. Вот, не знаю, благодаря ли как тому, что я напился, да, я просто остался жив. Но опять же вот, второй раз я живу, но все не придал значения. Матери дали квартиру, от работы дали квартиру, мы переехали втроем. Ну все, начал встречаться с девчонкой, туда-сюда, уже подростковый возраст, 15-16 лет опять же, хотелось компании, хорошей бурной компании. Для меня уже на, в эти 16-15 лет мать не являлась авторитетом никак, отца у меня не было. Я уже брат стал старше. Чисто улица уже, да? Выход да, было. просто улица, воспитание улицы. Я думаю, многие это понимают. И это. Просто воспитание. Я уже... Для меня были авторитетом друзья мои, для меня были авторитетом дискотеки. Я обращал внимание, естественно, на девчонки. Да. И, то есть было такое, каждую субботу, как у нас было принято ходить на дискотеку. И если ты кому-то не надавал лещей, да, на дискотеке, это, ну, такого не происходило, просто это в угарном состоянии было, что-то неделю мы собирались и обсуждали, кто в чем, в какой переполох устроил, ну, это круто, это, это ж опять же подтягивались тоже знакомые, новые знакомства, новые какие-то движения, алкоголь, спиртное, ну, неадекватная компания, как говорится. Потом я познакомился с девчонкой, в 16 лет мы начали с ним встречаться, ну, тоже, я скажу это алкоголь такое самое получается она забеременела я не пов... единственное что я сделал наверное правильно я женился не потому что она забеременела а потому что уже я вырастал я понимал что когда-то это надо делать и тут такое она беременеет я говорю ну давай поженимся все как полагается у меня устроился я 18 лет на шахту я пошел в шахту ну, семья работа думал остановит меня это Родился сын, все нормально, узаконен отношения, вроде бы все хорошо, но не знаю, я опять начал употреблять алкоголь. То есть я работал, работал, я два месяца, в году два отпуска на шахте даются, я мог просто тупо эти все два месяца пропить. И невзирая ни на... что. Запой просто. В запой полностью сюда, полностью в запой. Я мог получать зарплату, выходить со второй смены, да, это где с часов вечера заканчивается полностью, я в автобусе, если дают зарплату, я мог прийти на следующий день утром в семью, где меня ждет жена и ребенок, я мог прийти абсолютно без копейки. Я брал то есть своих же вот этих друзей, я ехал в город, снимал с банкомата деньги и полностью пропивал за ночь зарплату. Меня не интересовало ни сын, ни, жена. ни жена, что будет. Я знал, что пропитание будет, потому что мать поможет. А лично я, как отец, как должен, да. Не буду. Ну, меня это не интересовало. Если я попробовал 2-3 лишних стопки, все, меня не остановить. Я приходил вот так вот утром, не раз это было. Отдавал карточку, на которой по 10, по 20 гривен оставалось, к сожалению. Я не знаю, как вот такая жена досталась, что она терпела, она боролась со мной. И тут в 21 год. У тебя были какие-то попытки остановиться как-то? Нет, у меня были разговоры, но когда я трезвел, я все это понимал, абсолютно я понимал, что я сделал. Ну уже поздно, это уже Маленький сделано. Маленький сын не Маленький остановил сын. Тебя. Еди... Я... Опять же, он меня, за... меня так, когда я был трезв. То есть, когда я только чарочку порыхлю, все, меня не интересовал ни сын, только мое, только то, что нужно мне. То есть, алкоголь меня интересовал. И тут такая ситуация получилась. Мне было в 21 год, у меня убили родного брата старшего, зарезали. Я опять работал на капитальной. Второй раз я устроился, потому что меня первый раз за пьянку уволили. Я устроился. Я месяц устраивался. После первого увольнения я месяц устраивался на шахту, ездил до директора. Каждый, каждый день я просился, потому что я понимал, я трезвый был, я понимал, что семья ребенок надо что-то делать. Месяц... Мать нас спонсировала. Ну, А як? брата убили при яких обставинах? же розгул. В п'яний його пригласили в гости и там його зарезали, теж вони випивали, шумно було. Си брата років йому було 26 лет. Мені було 21,5 йому було 26 лет. Його вже не було на тому момент. Ну, ти ховаєш брата, ти стоїш, зараз будеш прощатися з братом біля домовини брата. Приходили тобі якісь думки, що зупинись, Валера, ну хватить вже досить. Насчет этого я могу сказать, нет. Возможно, я просто сам в себе искал повод продолжать пить. Вот. Оправдывал? Это, да, оправдывал сам себя, что у меня горе. Просто до этого времени мы как, ну, братья, да и братья. А когда уже начинаешь взрослеть, когда да, какой-то определенный возраст ты проходишь, ты понимаешь, что это твоя семья, это, это все, юность уже 14-16 лет отходит. Приближается все равно чуть-чуть какая-то, ну, может быть, не мудрость, но какое-то понимание, ты возрастаешь чуть-чуть. И, это. и получается, он для меня был на тот момент уже действительно братом, не как другом, а братом, реально братом, хорошим человеком. И я, наверное, думал, вот, все, я его не увижу, и я искал повода опять пить. И меня, получается, в связи с этим, с дня его смерти, как принято, да, 40 дней, я вот эти все день у день напролет пил. Меня опять увольняют с работы второй раз что делать на опять та же ситуация та же ситуация опять через водку меня увольняют опять остается жена ребенок опять без денег я живу у мамы эти 40 дней я пью день у день я пью я влазил в долги я находил любые ситуации у меня был алкоголь я мог Полторушку самогона вот так вот выпить сам за ночь, за горла, не вставая с кровати. Я встал, вот она. Я за горла прокинул, я поставил. Ну, мне больше ничего не интересовало, мне не надо было ничего. Все, проходит 40 дней и опять. Ты осведомлял, что ты молодый алкоголик? Да. Причем да, но я это осведомливал тогда, когда я уже протрезвеялся. Когда я опять выпивал, мне было все без разницы. И алкоголь делал свою работу в моей жизни. Я не знаю как. И проходит 40 дней, все. Мне мама дает такое, говорит, выбирай, говорит, если ты кодируешься, я нахожу тебя, устраиваю тебя на работу, и все будет хорошо. Я говорю, ну хорошо, давай, говорит, поедем в Луганск, закодируем тебя на 5 лет. Я говорю, да, хорошо, едем. Мы едем в Луганск, меня кодируют, на 3 года меня кодируют, все. У меня работа, у меня все опять в порядок в семье, я кодируюсь. Но ну, я потом думаю, стоп, ну как это так, опять я и опять я трезвый. Ну не может быть такого. И я начал, к сожалению, употреблять наркотики. Сейчас кодирование, да, ведь? Сейчас кодирование, потому что я не мог, я не представлял жизнь себе трезвом виде. Абсолютно. Сигарет это такое, я не беру, это, это от него не хорошо, не плохо. Сигарет. А вот я начал употреблять наркотик, я начал колоться. Но я не был на системе, не сидел, я просто раз, два раза в неделю для, для поддержки тонуса, что ли, ну, чтобы я не был березой, чтобы был какой-то от чего я должен зависеть? Если в тот раз я зависел от алкоголя, мне нравилось, то значит в этот раз я буду употреблять наркотик, но ну, чтобы я от чего-то был зависим, зависим. И мне это нравилось. И в один прекрасный день я был трезв, все, хотел просто выпить безалкогольного пива. Я купил себе безалкогольного пива, пришла компания до меня, я им купил водки. И я просто случайно на этикетку посмотрел, смотрю, это пиво безалкогольное, оно просроченное. Думаю, водила. Ну как так, блядь? Я начал вот опять повод, я нашел повод. Безалкогольное пиво, главное, я не буду пить, а я-то на почве этого выпью вот водка. И опять все началось заново. Опять у меня проблемы с работой. У меня проблемы с женой, у меня проблемы в семье. Все. И меня выгнали с работы. Второй раз я ушел с работы. Я начал зарабатывать штабовые площадки у нас, ну то есть на хозяина работать. Но это опять каждый день деньги, это каждый день спиртное, потому что я без этого и не мог. Ну все, все. деньги жене, что деньги есть, да, и все, а, выпиваю, выпиваю. Но ну, со мной бесполезно бороться. С мамой уже на то время у меня конфликты полные были. И тут два года назад, два года назад умирает у меня жена от рака. Ну, и все. И тут полный крах. То есть э, этот заработок, он весь уходил на водку. Сына я не смог не смотреть ничего. С мамой у меня, мы шли, мы так вот жили с матерью, мы шли, жили, ну, в километре друг от друга, мы шли навстречу с ней друг другу, лицо в лицо, мы даже не здоровались. у меня много родственников в Свердловке, и я на них был до такой степени обижен, у меня была гордость, что у них у всех хорошие семьи, они не алкоголики, ничего. Ну, что из-за них я в такой ситуации. Я жил три года, я жил в заброшенных домах. Я жил. Ну, где... Я, я употреблял, сколько. Ну, они меня списали. Ну, это в моих мыслях все было. Они меня списали, потому что я винил. Я не видел все вины. Я винил их, потому что они виноваты, что я так живу. У них есть возможность мне помочь, меня выдернуть. А я хожу, скитаюсь, бомжую. Я винил, короче, их. И умирает жена. И что? Тут стоит вопрос о лишении родительских прав и всего подобного. До меня подходит мать, говорит, давай, говорит, это, ты напиши на сына отказную. И я усыновлю. А у меня выбора нет. Ну куда мне деваться? Я пишу отказную. Но ну, ему лучше будет с бабушкой жить, чем у кого-то или в, в приюте. Берет мать, у, это, усыновляет моего сына, берет опеку над ним, он сейчас воспитывается там. И вот когда начались вот эти вот боевые действия. Это, мне тоже жить негде, никто не принимает, родственников куча, все отвернулись. Ну живи, как живешь, как знаешь, как они мне говорили, что каждый сам себе судьбу выбирает. Ну, я ну, смирился с этим. От друзья все, все подворачивались. Ну, просто бомж, вонючий, грязный бомж. Все никому не нужен. И в связи с этими ситуациями боевыми у нас церква, ну, дают, кормят каждый день горячие беды. Вот я начал одну из таких церквей посещать. Ну, больше не то, чтобы услышать слово Божье, да. Я как бы поесть и погреться. Это было зимой. Ну и в воскресенье я приходил потом погреться. Опять же, в зал на проповеди. Я слышал, но я как бы не воспринимал это все для себя. Я слышал это все. Я приходил тоже и выпивший, и все. Ну, поесть. И в один прекрасный момент. Мне так это все надоело. Я был чуть выпивший. Ну, мне просто надоело это все. Это жизнь, это все просто. Я устал от этого всего. И у меня, я даже бывали такие моменты, ночевал я или в подъездах, или в заброшенных домах. Но у меня был такой вариант, что что-то натворить, приезжали ополченцы, меня забирают, меня сажают на КПЗ. там, то есть, тепло. Мне надоело реально такая жизнь. И в очередной раз, когда я вышел из КПЗ, я опять употреблял алкоголь. И просто такие мысли. Ну, покончить жить самоубийца Ну, это... Как? Жизнь самоубийством. Вот. А у меня были берцы. Я при, при выходе из КПЗ мне отдали шнурки. А у нас там есть такая в городе односторонняя улица, тарная. Односторонняя улица, там путя и небольшая посадочка. Ну думаю, вот, наверное, этот час и настал. Никому не нужен. Что делать? Только одно, чтобы. И мне не мучиться, да, и другие. Я не знаю, думали обо мне родные и близкие, не думали мне это мало интересовало. Я снимаю берцы, расшнуровываю, делаю петлю. Я... А сколько тебе было? Ну это вот уже, это год назад было. Чуть больше года назад это было уже. Нет. Я расшнуровываю берцы, шнурки плоховастые были, делаю петлю и потихонечку так опускаюсь, чтобы не порвалось. Ну, что-то там начал задыхаться, ну, это, и обрываются, рвутся шнурки, ну, видать, плохие. Тут у меня опять мысли, вот напротив, буквально 50 метров дома. У меня мысль такая идет в голову. Постучи, объясни ситуацию так и так. Выпустили, шнурков нету. Я, я на это все ведусь. Я, я зову, выходит мужичок. Говорит, что ты хочешь? Я объясняю ситуацию, говорю, я с КПЗ говорю, ну, в Берцах нету, говорю, дайте, пожалуйста, говорю, у меня хорошие, прочные шнурки, чтобы завязать. Говорю, давай тебе проволоку дам. Я говорю, да ну как? Говорю, нет, говорю, дайте, если есть шнурки. Он сейчас. Он выходит хорошие, крепкие шнурки. Думаю, ну вот, вот это оно. Хоть я и не в таком уж, я не трезок был, выпивший. Думаю, вот это вот оно. Хорошее. Я их беру, делаю вдвойне, они длинные. Они там мет... около метра сантиметров по 80, наверное. Шнурок, я их делаю вдвойне. Я иду опять в посадку, делаю петлю. Потихоньку, потихоньку. Руки опускаю совсем потихоньку. Все. Я задыхаю, слышу, как вены, чувствую, как вены вот эти вот сдуваются. Все, я чувствую темно, ну, темнота в глазах. Я не знаю, сколько прошло времени. Я открываю глаза, белый свет. Меня вот так вот всего трусит. Я не знаю, в тот момент, или обрадовался я, или не знаю, что со мной произошло, в ближайшую минуту у меня в голове пролетели те воспоминания, что меня убил, не убило током, что в пожаре я не загорел, когда родители, ну, мать с братом уехали, дом когда загорел. То есть я напился, да, я заснул там у тех друзей. Меня резали ножами три или четыре раза тоже в пьяных драках. Вот между ключицей и грудью левой тоже три шрама ножевых ранений. Ну и тут вот это за в течение 15-20 минут я два раза не смог повеситься, закончить жизнь самоубийством. Но я понял, не знаю почему, хотя я был неадекватен, зачем это, как, почему так. И почему-то мне явилась мысль церковь. Вот ту, которую я посещал, где я э, питался. Вот, вот просто вот, спо... пришла мне в голову только это. Зачем? Я не то, что начал вызывать к Богу. Бог. Мне было интересно это же, чуть-чуть попозже. Боже, зачем? Ведь можно было сделать это давно, вот, все, чтобы меня не было. Именно на меня начали... Ты задавал вопрос. чего ты залышишь Да, почему это? Я понимаю, если раз, это совпадение. Но это было несколько раз из самого детства. И у меня бабушка, Отца-мать. Она верующая, православная. Я я по сей день с ней поддерживаю отношения в телефонном режиме. Я могу съездить до нее в гости, она примет. Я когда маленький на детские каникулы ездил туда, а там получается флегелек на две комнатки, где я ночевал, я всегда слышал. Она вечером выключала свет, и я, представ... я не видел, что она делала. Она была православная. И я слышал шепот ее молитвы. Я представлял в себе, что она становится на колени, что она там слаживает руки, что она обращается к Богу. Но именно я не слышал слова, я просто слышал шепот. Это сейчас мне приходит, что, возможно, она молилась, потому что больше из родственников никого не знаю. У меня отец умер от алкоголя. У меня жена умерла, ну, она умерла не от алкоголя, от болезни, рака. У меня брата родного убили. В алкогольной ситуации меня три или четыре раза резали ножами, ну в смысле, так получалось обстановки такие. Опять я живой и, и вот и повешение вот это, наверное, последнее, что меня осенило или как озарило, я не знаю, что у меня в мысли. Я пришел, у меня шатает, качает, и у меня в голове церковь. И я вот, возможно, даже я обрадовался то, что я опять увидел белый свет, это был январь месяц. Я, я не помню, какой был день, что в воскресенье я пришел в эту церковь, которую я посещал, чтобы погреться. Я не знал там никого из служителей абсолютно. Не знал, я подхожу, говорю, помогите. Они что? Ну, я опять же не выпьем, что я не что. Я говорю, я устал говорю, жить так. Я говорю, я не могу так больше жить. Помогите мне. Ну, потому что я знал, что где-то слышал, ну, церковь, но ну, они помогут, они не откажут, они примут. Потому что, не знаю почему, но у меня была такая надежда, что они не откажут мне. И когда я подошел к служителю, это на то, чуть позже, да, я узнал, что это служитель, через 15-20 минут после служения он меня подзывает, спрашивает, что, как, почему. Я говорю, так и так, хочу избавиться от этого всего. У нас там Синта раз открыл реабилитационный центр в Сверлоке. Мне дали адрес прийти туда. И говорят, вот адрес, твое дело, право выбора человека. Хочешь, хочешь избавиться, как мне сказали, иди, не хочешь, продолжай дальше в таком же духе. Говорят, ну тебя ждут сегодня. Я не пошел сегодня. Я адрес запомнил, все. Я пошел дальше выпивать. Я прихожу на следующий день в ту же церковь поесть, и мне говорят, почему ты подводишь? Мы договорились, а ты не пришел вчера. Мы тебя не будем кормить, иди, потому что за тебя разговаривали, ты так поступаешь. Ну, это все слова, меня накормили, думаю, а что ж, я сам напростился, и такое какое-то, то ли обличение, то ли нет, я, я поел, я разворачиваюсь, и я пошел в тот центр. Я зашел туда молча, послучался, там были братья, ну, и это, кто, что, как, почему, кто такой, я объясняю ситуацию они позвонили, ну, может, служителю какому-то, может, даже пастору, что они меня приняли, да, они меня скупали, они сня... раздели меня полностью, меня скупали в ванной. Ну, я не знаю, это на тот момент я не чувствовал ничего, это уже как я отошел от алкоголя, что действительно они меня приняли, не, не было никакой не ни грубости, но ну, я просто не привык к такому, что мне 29 лет меня купают, мне советуют там побрить, не побрить, вот мне чай, тарелочку горячего супа, знаете, вот. Меня вот это вот поразило то, что вот такие вот люди есть на самом деле. И там были братья довольно-таки разной категории возрастной. Были, ну, ближе, наверное, от 30 и даже были до 60, ну там может 50 с чем-то, я точно возраст не помню. Вот и, и действительно, что все хорошо отношения, все. Вот эти 4 года, на протяжении которых я их пил, что меня поразило, я когда перепивал, я пил так вот по полгода, по 4 месяца, но я пил такое состояние, что я не мог даже контролировать ноги, у меня отказывали но я идти не мог, но я пил. И когда мне было плохо, я обращался, вызывал скорую помощь, и меня везли в больницу, откапывали. Ну и все. Мне бы становилось плохо. Это в этом реабилитационном центре я впервые отошел. Максимум, наверное, дней за пять, может быть, за неделю. Мне беспокоило головные боли, но ну, у меня не было никаких там галлюцинаций. Я просто отошел так в тишине, в мире и спокойствии. Когда я отошел, я слышал, братья как молились, они читали Новый Завет каждый вечер. Ну, чтобы влекло меня поначалу, нет. Но потом, когда я мне говорят, если хочешь ты поменять. Вот там был старший брат, он говорит, хочешь поменять что-то в, в своей жизни. Вот, на тебе брошюрочку он мне дал с отчин наш. Я даже в 29, в 29 лет я выучил отчи наш. Я начинал молитву каждый вечер. Они молятся да, по кругу, по очереди, а я молился отче наш, читал с брошюрки. Ну и потихоньку, потихоньку я слышал, я слышал, я как-то принимал какие-то навыки. И Господь вот расположил так сердце, ну что, все произошло, я не, не, знаю, там, по милости Божьей. Так все, я начал познавать это все. Меня интерес... Я слышал за посты, я интересовался постами. На протяжении двух или двух месяцев, может быть, трех месяцев, я не то чтобы изучал, я слышал, я спрашивал, я начал брать посты э, трехсуточные за примирение с родными и близкими. И как вы думаете, Господь, слава Богу, это все усматривает. Примирился с родными, близкими. Да, я через пять месяцев, реабилитационного центра, через пять месяцев в первый раз со старшим братом поехал к своим родным. И, и вот, что я хочу. Они меня не видели месяцев 7, наверное. И когда я пришел со старшим братом к матери, я, она вышла в подъезде, помню, как сейчас. Первый, первый ее вопрос ко мне – дыхни. Представляете, она не верила в своим глазах, что я пришел и трезвый, чистый, выглаженный, побритый, подстриженный. Вильный. Освобожденный. И она не поверила. Вот, Виталик его зовут. Он тоже со сверловки тоже удивился. Вот ее первые, как я, что я, как я себя вел ту жизнью прошлую, которая была. Сейчас я, знаете, смотрю на это все иначе другими словами. И у меня радость, у меня действительно радость в сердце во мне, что вот так вот Господь живой. Это это действительно есть так. Потому Мы что... бачим, что Бог, да, Бог живой. Да, Бог, Бог, Бог живой. Твоя история это Те свідоцтво, де Бог тебе зберіг від самогубства, да. звільнив від алкоголя, да. повернув тебе до життя. Так. Ти сьогодні от е, камери записують твоє свідчення. Ти вільний, ми бачимо і разом з тобою радіємо. І завершуючи, хочемо просто сказати, що звертайтесь до Бога, читайте молитву Отче наш в вашому серці, в ваших словах. Просто ви чули це свідчення, і хай ця надія яку сьогодні дав цей брат про свою свободу, прийде в ваші домівки. Взывайте до Бога, и вы обязательно получите от него ответ. Я дякую тебя, брате. До побачення.